Bonsoir. Так, мы сейчас начинаем нашу работу. Nous allons commencer notre travail de ce Мгм. soir. В текущий момент я попрошу всех участников не писать ничего в чат некоторое время. Alors, je vous demanderai à tous les participants d'arrêter d'écrire quoi que ce soit sur le chat pendant un certain moment, hein, Мгм. s'il vous Ну, plaît. то есть буквально всего лишь несколько минут для того, чтобы была выложена ссылка и чтобы она была видна всем, и все ее не искали. Justement, pendant quelques minutes, juste le temps, on doit placer sur le chat un lien pour ne pas, voilà, Stéphano a écrit un lien, donc n'écrivez rien pour que tout le monde puisse voir ce lien, s'il vous plaît, pendant quelques minutes, hein. Мгм. В настоящий момент мы пользуемся Zoom, который рассчитан, вот я насколько понимаю, на 1000 участников. Alors, actuellement, nous utilisons la salle Zoom qui est prévue pour un certain nombre de participants. Мгм. Для того, чтобы другие участники, которые, ну, свыше 1000 могли бы принимать участие именно онлайн, а не смотрели в последующем, ну, вот наше занятие или наше управление, предположим, в каких-то выложенных файлах, ну, может, Mhm. у самого фонда, либо где-то еще. Alors, pour que d'autres participants puissent nous rejoindre par la suite et participer à nos webinaires en direct et ne pas chercher après les enregistrements. Мгм. Нам все-таки желательно именно для повышения эффективности работы и для повышения эффективности, ну, вот самого управляющего действия по отношению к миру, чтобы люди заходили одновременно и одновременно могли участвовать в этой работе. Il est préférable pour notre travail, pour que le travail soit plus efficace et pour que un grand nombre de personnes puissent y participer, que tout le monde puisse se connecter en même temps à la salle. Мгм. Ну вот поскольку такая работа, она сейчас проводится на безвозмездной основе, то есть фонду нужно оплачивать Zoom в случае, ну вот, именно большего количества подключения людей, предоставления именно большого количества доступов. Et comme ce travail est effectué actuellement à titre bénévole, donc vous ne payez rien pour ces rencontres et la plateforme Zoom coûte beaucoup. Donc pour que notre nombre soit plus important, il faut bien sûr payer. Alors voilà, on aura une petite demande à vous adresser. Мгм. Поэтому вот есть такое обращение, такая просьба, что если кто-то может помочь в оплате, ну, предположим, там 1-2 евро, то, пожалуйста, вы можете это сделать, вот, сделав впечатление по ссылке, которую положил Стефана. Donc, vous avez tous vu, par exemple, ce lien que Stéphano a placé sur le chat. Et donc, on vous demande tout simplement, gentiment, si vous pouvez, dans la mesure de vos possibilités financières, de participer un peu au paiement de la salle de Zoom, euh, dans les limites d'1 euro ou 2 euros, en fait, en fonction des capacités de chacun. Мгм. Ну, то есть это совершенно не обязательно действие, но тем не менее, если все-таки мы хотели бы, чтобы входило в управление большее количество людей, то можно помочь в организации, чтобы вот как бы финансовые тяготы не ложились на, ну, скажем так, одного какого-то конкретного человека, который тянет финансовую сторону вот нашей работы. Disons que ce n'est pas vraiment obligatoire, c'est à titre bénévole, mais si nous voulons que notre nombre soit plus important, encore une fois, que notre travail soit plus efficace et que ce ne soit pas juste une personne qui paye tout, en fait, toutes les dépenses, qui règlent toutes les dépenses relatives au Zoom, que ce soit pas lourd pour cette seule personne. Alors, donc, on vous demande gentiment de participer, Мгм. s'il vous plaît. То есть, если какие-то суммы будут пожертвованы, то они как раз и будут ну, задействованы для того, чтобы оплатить возможность платформы с большим количеством участников.
Ainsi, nous pourrons élargir le nombre de participants à nos rencontres et nous pourrons payer avec plus aisément la plateforme Zoom. Мгм. Но опять же, я хочу подчеркнуть, что в этом есть целесообразность для каждого из нас, поскольку все-таки мы решаем вопрос защиты мира, ну, то есть в целом всего мира, то есть это задача каждого. De mon côté, je voudrais juste vous rappeler que ce sera pour notre bien en commun, en fait, car tous ensemble, nous nous réunissons pour travailler sur vraiment la paix dans le monde, pour améliorer la situation euh, du monde. И второе, все-таки, если мы участвуем большим количеством людей, то ведь эффективна не только сама работа, но я имею в виду по результату, но и восприятие каждого в работе будет более высоким, то есть более высокая проработка для каждого участника. Et d'ailleurs, un travail collectif est toujours profitable pour l'ensemble des participants et pour chacun. Chacun aura beaucoup plus d'efficacité dans son travail. Et tous ensemble, nous parviendrons à régler plus davantage en fait, de problèmes. Ну, то есть не забывайте о том, что во время работы, вот, ну, пусть, предположим, даже там от 2 от 3 человек и дальше по прогрессии, коллективно выработанная система, которая формируется в работе, она очень эффективно помогает каждому, не нарушая свободы каждого. Je vous rappelle encore une fois qu'il existe dans le monde ce système qui est collectivement élaboré, euh, auquel participe chacun d'entre nous lorsque nous nous mettons à réaliser un travail dans le même sens. Et c'est au profit de l'ensemble de l'humanité ainsi que pour le bien de chacun d'entre nous. Мгм. Ну, вот я сейчас говорю о вот такой системе, которую описывает Григорий Гробовой в семинаре «Принцип всеобщности в вечной жизни». J'ai évoqué ce système qui est décrit par Grigory Grabovoy dans son séminaire sur le principe d'universalité. Ну, то есть вот это вот обращение, оно абсолютно не обязательное, как бы не обязательное требование, но вот есть такая просьба. Donc, encore une fois, je répète, ce n'est pas une obligation, mais juste une demande. Et encore une fois, dans la mesure de vos possibilités, on vous en prie, participez à ce paiement. Et- Merci bien à Conève. Et les personnes disent que le lien ne fonctionne pas, c'est pas un problème. De commencer avec le travail, je vais envoyer un autre lien à toutes les personnes pour email et merci pour cette action. Merci. Мгм. Ну, все, можешь, наверное, начинать. Он пошлет Да. опять другие. Мгм. Но пускай некоторое время ссылка будет доступна для участников, чтобы кто-то мог ее скопировать, ну или скопируйте все, кто сейчас находится здесь, а дальше уже можете принимать решение. Donc, bien sûr, vous pouvez maintenant copier le lien, toutes les personnes qui sont présentes à ce séminaire, à ce webinaire, pardon. Vous pouvez copier le lien et puis après, Stéphano va peut-être envoyer le lien d'une autre manière. Мгм. Еще я хотел сказать о таком моменте, то есть у нас время, в принципе, рассчитано где-то на 45 минут работы. Donc, notre travail est prévu pour 45 minutes environ, hein. Мгм. Если, например, мы работу закончим в более короткое время, то можно использовать, ну, вот еще вот эти несколько минут, например, для того, чтобы ответить на вопросы, ну, то есть чтобы работа была, ну, вот именно интерактивной. Можно написать какие-то вопросы в чат, и если будет возможность, ну, можно будет кратко ответить, но совсем кратко, конечно. Si nous parvenons à finir notre travail avant ce terme et il nous reste quelques minutes, alors dans ce cas-là, vous pourrez peut-être écrire quelques questions sur le chat et dans la mesure de nos capacités, dans la mesure du temps vraiment qui restera, nous pouvons y répondre. Мгм. Ну, я, конечно, заранее прошу, если вы будете писать вопросы, то чтобы эти вопросы касались непосредственно этой практики, ну вот, или там методики, которые мы разбираем.
Et donc, si c'est le cas, alors je vous demanderai bien sûr d'écrire des questions relatives au sujet que nous allons traiter, en fait, qui sont en rapport à la pratique que nous allons effectuer ce soir. Мгм. Ну, то есть с тем, чтобы ответ был полезен для всех участников. Pour que la réponse à ces questions, si nous parvenons à y répondre, soit profitable à tous les participants. Мгм. Но опять же, еще раз повторяю, это на случай, если у нас будет оставаться время. Encore une fois, s'il nous reste du temps, hein. Мгм. Сейчас я прошу или напоминаю переводчикам, что нужно будет включить запись. Et maintenant, je rappelle aux interprètes d'activer l'enregistrement. Мгм. И сегодня у нас второе занятие по макроуправлению, ну, то есть даже не то, что занятие, а вот прямо управляющее действие. Et donc, nous avons, au cours de notre travail de ce soir, une action de contrôle vraiment à une échelle universelle. Мгм. И вот даже в связи с этим я, может быть, поздравил всех участников с этим вторым мероприятием. Et donc, je vous souhaite de participer bien à cette deuxième rencontre. Мгм. Ну, просто исходя из того, что если существует второе действие после первого, то для создателя это уже действие, которое он рассматривает как бесконечное. Et donc, c'est notre deuxième action en commun que nous réalisons ce soir. Et pour notre créateur, s'il y a déjà une deuxième étape, ça veut dire que l'action perdure à l'infini. Ну, то есть я имею в виду, что не само действие как таковое в момент управления, а вот этот сам процесс проведения управлений на макроспасение. Il ne s'agit pas, bien sûr, de cette séance que nous allons faire ce soir. C'est pas cette séance-là qui va durer à l'infini, mais le processus entamé au cours de ce travail de contrôle en commun qui vise, bien sûr, le salut universel. Ну, то есть, предположим, какой-то человек, например, там промыслил одну мысль и затем промыслил мысль вторую, то вторая мысль, она такова, что Бог дает этому человеку вечную жизнь сразу же. Ну, то есть возможность достижения вечности жизни. Admettons, une personne pense à quelque chose, elle a une idée. Ensuite, cette même personne pense à autre chose, elle a une deuxième idée. Et on peut dire que cette personne arrive à avoir donc la vie éternelle. Le Créateur lui accorde vraiment la vie éternelle car il y a tout un enchaînement d'idées, bien sûr les idées qui doivent viser la vie éternelle, hein, et le Мгм. salut. Сама работа будет строиться на технологии жизни. Notre travail sera basé sur la technologie de la vie. Мгм. Вот для того, чтобы реализовать сейчас вот эту практику, первое действие, которое нужно нам будет всем сделать, Alors, pour effectuer ce travail, la première chose qu'il faudra faire, мгм, это выделить для себя жизнь как таковую, то есть где бы вы могли понимать, что жизнь – это действительно такая реальность, с которой вы можете взаимодействовать. il faudra donc identifier la vie en tant que réalité à part entière avec laquelle nous pouvons entrer en contact et en interaction. Мгм. То есть учтите, что в данном случае речь не идет, например, ну вот о таком, ну вот, например, там понятии, как жизнедеятельность, например, или проживание, а вот именно речь идет о жизни как таковой, то есть реальности, которую создал Создатель. Donc, encore une fois, j'insiste sur le fait qu'il faut se focaliser sur la vie créée par Dieu. C'est une réalité en elle-même. Il ne s'agit pas de notre vie, on va dire, individuelle, personnelle, ou de notre existence, mais vraiment de la vie avec la grande V. Да, нам сейчас не обязательно вспоминать всю структуру жизни, ее какие-то факторы или какие-то аспекты. Важно лишь просто воспринять, что есть такая реальность. Ну, то есть логически понимаете, что она есть, раз вы живете, но ее нужно выделить для своего сознания.
Il ne s'agit pas actuellement de voir en détail toute la structure de la vie, tous les facteurs, tous les aspects de la vie. Il suffit tout simplement donc d'identifier cette vie en tant que réalité spécifique. Il faut être sûr et certain que cette réalité existe. Сделать это достаточно просто, если просто рассмотреть слово «жизнь» и параметр этого слова. Et ce travail s'avère facile si nous étudions tout simplement le mot vie et les paramètres de ce Мгм. mot. Ну, то есть параметры этого слова таковы, что они действуют образом следующим, что человек может, как бы погружаясь в это слово, воспринимать, что есть жизнь. То есть слово, которое соответствует вот этой реальности, оно выводит на восприятие этой реальности, то есть самой жизни. Donc les paramètres de ce mot sont tels que lorsque nous plongeons dans le sens, nous essayons de sentir, de comprendre le sens du mot vie, nous accédons pratiquement directement à la réalité qui est nommée par ce mot. Мгм. И вот среди множества статусов, которые существуют у самой жизни, ну, то есть как у реальности, которая разумна, которая действительно существует, которая наполняет мир. Donc la vie est une réalité absolument raisonnable, absolument intelligente. Elle emplit le monde tout entier. Мгм. Ну, вот есть несколько статусов, то есть несколько неизменных там принципов ее собственного действия, и нам нужен один из них сейчас. Et donc, cette vie, cette réalité possède quelques principes d'action et nous en aurons besoin de quelques-uns pendant notre travail. Мгм. А, ну, вот особенно для человека взрослого Alors, есть такая mhm, особенность, что ему очень легко выделить вот этот статус, о котором мы сейчас будем говорить. pour un, pour un adulte, pour un être adulte, il s'avère assez facile de voir cet état de la vie, ce statut de la vie spécifique dont il sera question tout à l'heure. Ну, например, в сопоставлении с ребенком, ребенок воспринимает жизнь как нечто, ну, как, по сути, даже мир, втекающий в него, э, и мир, втекающий в него, и это, по сути, есть жизнь, втекающая в ребенка, по восприятию ребенка. Essayons de comparer un être adulte avec un enfant. Un enfant, lorsqu'il perçoit la vie, il le perçoit la vie comme si c'était le monde qui affluait vers lui et qui entrait littéralement en lui. Et ce monde qui pénètre à l'intérieur du petit enfant n'est rien d'autre que la vie. Мгм. И, в общем-то, если даже дифференцировать, можно так сказать, что втекающая жизнь – это есть жизнь мира, то есть жизнь всего, что существует вокруг этого ребенка в реальном бесконечном мире. То есть вот это бесконечная жизнь, то есть я имею в виду пространственная. Et donc, cette vie qui vient à l'enfant, qui pénètre à l'intérieur de l'enfant, euh, c'est la vie du monde tout entier, de l'univers tout entier, de tout ce qui comporte, de tout ce que l'univers comporte. И далее втекающая жизнь в тело человека, ну, то есть вот ребенка, она воплощается в нем. То есть ребенок этот получает свою собственную жизнь, то есть ту жизнь, которую он обладает. Donc, la vie, avec la grande V, afflue vers l'enfant, elle pénètre à l'intérieur de l'enfant et ainsi l'enfant euh, reçoit en quelque sorte sa propre vie. М. И для ребенка далее, ну, может быть легко наблюдаемым самим, и даже это проявляется в активности самого ребенка, есть жизнь, которая истекает из него, из его физического тела в виде света. Et ensuite, il y a donc un autre état, si vous voulez, de la vie qui découle par la suite de ce même enfant. Elle découle, elle se déverse à l'extérieur en forme de lumière. М.
И вот поскольку я сказал, что для ребенка это является наблюдаемым, Et comme je vous мгм, то есть это даже проявляется в том, что, в общем-то, дети, они чрезвычайно подвижны, то есть, ну, они, по сути, как бы больше бегают, чем, например, ходят. Et alors, l'enfant, il perçoit les choses, il observe. Et il est tellement, un enfant est toujours observateur. Et comme il observe cette vie qui mm, vient en lui et puis qui découle de lui, ça le rend très actif, très mobile. Remarquez qu'un enfant court plutôt que marche. Мгм. Ну, то есть это тоже один из статусов вот, воплощения жизни из течения, из тела человека, но для взрослого человека вот такая задача, она, ну, в некой степени вроде бы воспринимается как несколько более сложная. Donc, pour un enfant, ce n'est pas compliqué. Par contre, pour un être adulte, même s'il s'agit toujours de cette même vie qui afflue et puis qui en découle, qui est déjà incarnée dans l'être adulte en quelque sorte, pour un adulte, donc l'observer devient plus difficile. Мгм. Ну, здесь вот этот термин сложности, его не нужно рассматривать как это сверхнагрузочное действие, на самом деле. Mais en réalité, ne pensez pas que quand je parle des difficultés, ce ne sont pas des difficultés outre mesure. Donc, il ne faut pas fournir d'efforts outre mesure pour arriver à percevoir la vie. И это можно рассмотреть, изучить, то есть, ну, скажем так, освоить внимательно на семинарах, ну, или там на самостоятельном изучении вот этого материала учения о жизни. Alors, si vous avez accès à ce séminaire, par exemple, vous assistez au séminaire où vous lisez le texte à propos de la vie, vous pouvez apprendre à donc voir cette réalité. И вот я это сейчас привел, ну, как в неком таком варианте вхождения в информацию для того, чтобы мы могли сопоставить это со следующим статусом, вот именно статусом жизни, который нам сейчас и нужен. Alors, si je vous donne cette introduction, c'est pour que vous puissiez comparer cet état ou ce statut de la vie avec le statut suivant dont nous aurons besoin maintenant. М. То есть взрослый человек, он более воспринимает ну, вот какое-то взаимодействие с внешней жизнью как определенное давление, идущее на него. Ну, то есть оно похоже на возрастание атмосферного давления. Donc, un être adulte perçoit la vie euh, comme une sorte de pression, euh, comme une pression atmosphérique qui augmente au fur et à mesure. Обратите внимание здесь вот на термин не просто от восприятия вот этого статуса работы жизни внешней, а то есть не просто как атмосферное давление, а именно вот этот термин возрастание атмосферного давления. Donc, cette vie qui vient de l'extérieur vers l'être humain fait une sorte de pression sur lui qu'il ressente. Et je vous ai dit, c'est pas tout simplement comparé à la pression atmosphérique, mais plutôt à la pression atmosphérique euh, dont la force devient de plus en plus importante. Ну, то есть вот это возрастание ну, вот, ощущений по типу атмосферного давления, оно, естественно, может, ну, становиться как бы более проявляться с набором возраста. Donc, avec l'âge, la personne ressent davantage cette pression, entre Ну, guillemets, ну, atmosphérique. и кроме этого, если человек, например, там ставит такую задачу прочувствовать внешнюю жизнь, то вот как бы входя в это восприятие, то есть не сосредотачиваться, он может начинать воспринимать это, ну, как бы все более, что ли, ярко и проявлено. И вот тогда это может тоже проявляться как атмосферное давление, как будто бы, которое начинает становиться более высоким. Et même si on ne se fixe pas exprès l'objectif de percevoir cette vie extérieure, mais on se concentre un petit peu et on essaye de sentir, on peut percevoir vraiment cette vie extérieure qui vient à nous, qui nous enveloppe, qui nous pénètre comme une pression atmosphérique.
Мгм. И вот здесь, в этой работе, важно, ну, вот понять, на чем сосредоточиться. То есть это вот не просто, например, там, существование каких-то потоков жизни, которые существуют, например, только лишь рядом с человеком, а желательно воспринять вообще даже вот это давление как идущее от внешних миров, то есть от огромных-огромных пространств. Donc, ce qui est important dans notre travail, c'est non seulement de percevoir la vie extérieure en tant que flux qui nous enveloppe, qui se trouve à côté de nous ou qui nous pénètre, mais surtout comme la vie qui vient des espaces, en fait, des mondes autour de nous, extrêmement éloignés même. Мгм. Ну и тогда, например, как-то визуально или там оптически, это, если добавлять такое восприятие, это может быть похоже на проекцию внешней жизни, внешних миров. Donc, visuellement, si nous avons la possibilité de voir, donc ça ressemble beaucoup à une projection de la vie des mondes extérieurs. М. То есть вот опять слово не просто внешняя жизнь внешнего мира, а внешняя жизнь внешних миров. То есть вы их можете рассматривать множество, то есть, например, там галактики, вселенные и так далее. Donc, qu'est-ce que c'est que ces mondes extérieurs? Et ça, c'est important d'ajouter, donc non seulement la vie extérieure, mais la vie des mondes extérieurs. Et ces mondes extérieurs sont représentés par des galaxies, par des univers. Euh, il y en a un nombre innombrable. Мгм. Ну, то есть даже, может быть, и визуально в каком-то смысле ам, может возникать аналогия, как вот некий титан держит о себя высокотяжелую систему, ну вот в мифах Древней Греции. Donc, vous avez lu tous peut-être les mythes de la Grèce antique et vous vous rappelez des titans, des colosses qui tenaient sur leurs épaules en fait, le monde. Donc, nous pouvons avoir cette image-là lorsque nous percevons cette vie des mondes extérieurs qui vient à nous. Почему здесь применяется такой термин, как будто бы это высокотяжелая система? То есть почему слово «система»? Alors, comme si on se donnait des systèmes très lourds. Pourquoi j'utilise ce terme, Мгм. système? Да, то есть здесь же мы опять же понимаем, что, например, вот этот внешний мир, где присутствует, ну, какой-либо внешний мир, где присутствует внешняя жизнь, он же тоже наполнен огромным количеством, ну, предположим, там планет, может быть, каких-то там звезд, каких-то элементов, которые присутствуют в соответствующей, например, там Вселенной, и, может быть, это конкретная жизнь там живущих на каких-то планетах. Prenons l'exemple d'un monde extérieur, comme par exemple une galaxie, je ne sais pas. Et ce monde est également plein d'éléments, plein d'étoiles, de planètes, d'autres éléments des êtres qui habitent les planètes de cette galaxie, par exemple. Мгм. И тогда получается, что проще выделить, ну, например, вот этот внешний, один из внешних миров или множество внешних миров, а не какое-то количество, предположим, ну, субъектов или каких-то объектов, которые присутствуют внутри конкретного мира. Ну, может быть, это даже отдельно взятая песчинка, ведь это тоже определенная форма жизни. И вот как бы мы будем выделять что-то очень небольшое? Alors, nous pouvons bien sûr nous concentrer sur un des mondes en particulier, sans entrer peut-être sans le percevoir en détail, des objets dont il est empli, d'autres types d'éléments, parce que une, un grain de poussière, un grain de sable représente en soi également un monde, pratiquement un monde tout entier. Ну, то есть каждое отдельное живущее существо или какой-то объект, который мы рассматриваем обязательно как живущий, э, нам не обязательно вот как бы уходить в какую-то сверхсложную работу выделения каждого отдельного. То есть проще взять целые миры. Donc, encore une fois, nous n'avons pas à scruter attentivement chaque élément de tous ces univers, chaque être vivant ou chaque objet, car la tâche s'avérera ardue. Il est plus facile de prendre
l'ensemble d'un monde que nous И вот, pouvons choisir. и вот здесь важно понять, что когда мы говорим о выделении этого ну, взаимодействия, похожее на атмосферное давление, Et lorsque nous parlons de notre interaction avec cette vie d'un monde extérieur qui ressemble dans les sensations à une pression atmosphérique, это ведь не задача выделить какое-то как будто бы, ну, какое-то затрудняющее для человека обстоятельство. nous ne cherchons pas à nous focaliser dans ce cas-là sur euh, une difficulté ou sur des circonstances vraiment pénibles. Ну, то есть в обычных обстоятельствах, если человек не обращает на это внимания, он этого, в общем-то, даже не замечает и может проживать всю жизнь, не задумываясь об этом. Car normalement, dans notre vie quotidienne, nous ne prêtons aucune attention à tout ce qui vient d'être dit et nous vivons tranquillement. Мгм. Ну, я имею в виду с точки зрения вот ситуации, где существует перевоплощение, где жизнь человека может иметь какое-то ограниченное, ну, вот как бы время, но в данном случае он может просто и не познать эту сторону реальности. Donc, dans des conditions où un être humain vit tout simplement, en se réincarnant, par exemple, en vivant plusieurs vies, il peut ne pas se focaliser là-dessus, il peut ne pas découvrir même cette réalité qu'est la vie avec la grande V. И вот дело в том, что здесь нужно вот нам вот это выделение атмосферного давления именно для того, чтобы выделить тот статус, о котором я сейчас только что начал говорить. Alors, pourquoi j'ai parlé de la pression atmosphérique? Nous en avons besoin pour pouvoir identifier vraiment ce statut de la vie que j'ai évoqué. Ну, то есть мы находим просто какое-то одно проявление в виде вот восприятия давления, а на самом деле это есть статус, где внешняя жизнь формирует форму каждого явления Donc, в реальности, ну вот в реальности мира. nous avons prêté attention à une des manifestations, on va dire, de la vie en la nommant pression atmosphérique, mais en réalité, il s'agit d'un statut, d'un état de la vie qui crée une forme, qui donne la forme à tout phénomène, à toute chose. Ну, то есть, по сути, это можно выявить сначала, воспринимая через чувственную область на самом себе, а далее как бы так экстраполировать, то есть понять, что это относится по отношению ко всему. И это есть одна из функций или один из статусов жизни. Donc, tout d'abord, nous pouvons commencer par le sentir sur nous-mêmes, en nous-mêmes, la présence de ce statut de la vie. Et par la suite, une fois que nous aurons senti, nous pouvons bien sûr extrapoler et dire que cela est propre à chaque être humain. Et ça, c'est un des statuts vraiment de la vie. Мгм. Ну, то есть можно приходить к такому выводу, что человек имеет форму человеческого тела, именно вот то, что мы обозначаем слово «человек», и это существует, ну, не только по замыслу Бога, но и по сути работы самой жизни с живущим. Donc, nous, les êtres humains, nous avons notre forme corporelle, non seulement du fait que le Créateur nous a conçus de cette manière, mais aussi à la suite du fonctionnement de la vie et de l'interaction de la vie avec chaque être vivant. Ну, чтобы не возникало никакой путаницы, я сейчас уточняю, что поскольку мы говорим, что это есть статус, то он присутствует и для маленького ребенка. Просто для маленького ребенка это, ну, как бы еще менее и менее заметно. Donc, j'ai parlé d'un statut de la vie. Et ce statut est propre également, non seulement en fait aux adultes, mais il est propre également aux enfants, aux bébés. Tout simplement, les bébés, pour les bébés, c'est moins visible, moins percevable en quelque sorte. Мгм. И вот здесь сейчас нужно уточнить, что в данном случае вот эту вот работу сама жизнь делает не просто как бы, ну, исключительно по какому-то своему усмотрению,
Et donc la vie accomplit tout ce travail, non seulement parce que, voilà, elle décide М, а de именно le faire, формирует именно формирует форму каждого явления, включая такое явление, как человеческое тело, именно, в соответствии, с волей, Духа Создателя. То есть так, как это mais существует по воле Духа Создателя. et notamment donc elle, donne la forme à chaque élément de la réalité en fonction, du dessein du créateur, en accord avec, le dessein du créateur. Мгм. Вот здесь можно дополнительно, доразобрать, что, волю имеет не только сам Создатель, но и все его структуры, например, его собственный дух. Donc en suivant la volonté du créateur. Je remarque que, non seulement le créateur a la volonté, mais chacune de ses structures également, et notamment son esprit. Ну, уже, в общем-то, здесь не надо заострять внимание, но, в общем-то, и так понятно, что жизнь, даже если она внешняя, она работает по отношению к нам, ну и ко всему другому, именно в очень четком согласии с Создателем, ну, в частности, мы сказали, с Духом Создателя. Alors comprenez bien que la vie, même si elle est extérieure, elle, fonctionne pour, chacun d'entre nous. Elle coopère avec nous, elle interagit avec nous, avec tout le monde en fait, heu, en fonction, selon plutôt, la volonté du créateur et en suivant le dessein du créateur. Конечно, могут быть индивидуальные особенности каждого человека. Кто-то может употреблять там излишнее количество пищи, предположим, там иметь малоподвижный образ жизни и так далее. То есть есть то, что человек может ну, вот несколько менять свои там параметры, но при этом же все равно он сохраняет ту форму, которая есть форма человека. Et bien que, chaque être humain, agisse et vive à sa manière. Par exemple, certaines personnes, sont peu, mobiles, donc elles bougent peu, ils bougent peu, mangent beaucoup, par exemple. Donc, l'être humain peut, changer certains paramètres, de son être, mais la forme corporelle reste la même. Какое это имеет отношение к макроуправлению? Ну, то есть вот именно к тем задачам, где мы сейчас говорим о спасении мира. Alors, quel est le rapport de tout ce que je viens de vous dire avec notre objectif actuel, c'est-à-dire un travail qui vise le salut du monde, le salut universel? Мгм. Ну вот опять же, например, там отталкиваясь от материалов, принцип всеобщности вечной жизни, о котором я уже говорил сегодня. Donc, en nous basant sur le principe d'universalité que je vous ai déjà évoqué ce soir, Здесь вот нужно четко понимать, что, например, там форма человеческого тела– это ведь не только, например, та форма, которая удерживает внутри, например, там наши органы, и в том числе, ну, определенным образом контролирует, удерживает, стабилизирует функциональность всего того, что есть в теле. nous verrons que la forme corporelle que nous avons nous est vraiment utile car non seulement elle maintient la fonctionnalité de nos organes, non seulement elle maintient les organes en forme, mais elle règle également tous les processus à l'intérieur du corps, tous les éléments du corps. То есть вот здесь важно понимать, что форма человеческого тела, но сейчас мы говорим о человеке, она выполняет э, как бы даже показывает, является одним из проявлений развития человека. Et d'ailleurs, la forme corporelle de l'être humain démontre donc le développement de ce dernier. Ну, то есть, если вы сосредоточитесь не просто на вашем теле, а на вашей форме, Si vous vous concentrez non seulement sur votre corps que vous connaissez, mais plutôt sur la forme de votre corps, то очень четко почувствуете, что вы не просто существуете, что вы находитесь в развитии, то есть где форма является вот именно выражением развития, которое есть у живущего. vous sentirez tangiblement que vous êtes non seulement en vie, mais que vous êtes
en développement, c'est-à-dire vous vous développez, car la forme est une expression du développement de l'être vivant. Мгм. Ну, то есть в любом случае у человека, даже если он там, ну, как бы безучастен или там малоактивен, может быть, он не слишком интересуется какими-то вопросами мира, но все равно у него есть душа, у него есть дух, у него есть активные участки сознания, где он, существующий в мире, все равно реализует управленческие функции, и это все равно есть, какие-то элементы его развития. Et même chez les personnes qui ne sont pas trop actifs, trop actives, par exemple, qui ne bougent pas, qui ne participent pas même à ce que nous préconisons donc de faire, qui ne s'intéressent même peut-être pas à, donc, au bien universel, mais ces personnes, euh, du fait qu'elles ont une forme corporelle, ils ont également une âme, un esprit, elles sont dotées d'une partie au moins de sa conscience qui est active. Donc, d'une certaine manière, ces personnes participent Ну à l'activité да, de l'ensemble. я еще дополнительно хочу подчеркнуть, что ведь здесь нужно понимать так, что эта форма, ну вот когда мы говорим о человеке, это не просто следствие его развития, а это в том числе и э, элемент, который реализует само развитие. То есть в человеческом теле, имеющем вот эту форму, человеку легче развиваться. То есть это как бы условие человеческого существования, человеческого развития. Donc, je veux vous dire que, par exemple, la forme corporelle, elle apparaît non pas à la suite du développement de l'être humain, mais au contraire, cette forme est une des conditions du développement de l'existence même de l'être humain. L'être humain ne peut pas avancer dans sa vie si, s'il est désincarné, par exemple. И вот поскольку было сказано, что жизнь вот внешних миров, внешняя жизнь, она формирует форму каждого явления, тогда получается, ну, там каждой собаки, каждой кошки, там лошади, зебры и, ну, какой-то обезьяны, дерево и так далее. Et donc, je vous ai déjà dit au début que la vie des mondes extérieurs participe également à donc à la formation des formes des choses. Ça veut dire que la vie extérieure donne la forme à tout élément, euh, d'où il y a les formes distinctes pour les chiens, pour les chats, pour les chevaux, par exemple, ou pour les zèbres. И тогда вы можете понимать, почему человек создал Создателем в шестой день, ну, то есть, где это было последнее творение Создателя. Vous comprenez peut-être mieux maintenant le récit biblique qui nous dit que Dieu a créé l'être humain au sixième jour. Et c'était le couronnement de sa création. Ну, то есть, чтобы придать вот именно такую совершенную форму человеку, ну, то есть ту, которую мы воспринимаем как человеческое тело, нужно было создать все формы жизни и вот эти все объемы, которые бы в последующем и формировали и удерживали вот эту форму человеческого тела. Ну, то есть вот Ce именно qui, вот такого совершенства, которого достиг Бог. Ce qui veut dire que pour que l'être humain puisse avoir sa forme corporelle et vivre, évoluer, se développer, Dieu a dû créer donc toutes les autres formes de tous les autres éléments du monde de la réalité, des formes des animaux, des végétaux et ainsi de suite, des galaxies même, pour que dans l'ensemble, tous ces éléments puissent participer à la formation de la forme corporelle de l'être humain. И вот получается, что, в общем-то, опять же, даже любое животное, которое существует и имеет свою собственную форму, оно является, в том числе, как и человек, носителем вот этой формы определенных уровней развития, идущего от него, и тогда получается тоже уровень стабилизации и устойчивости мира. Donc, chaque élément de ce monde, prenons l'exemple, par exemple, d'un animal, il a également
sa propre forme et du fait qu'elle a sa forme, il participe à la stabilisation, à l'équilibre du monde, au développement de l'ensemble du monde. Мгм. И вот получается, когда мы знаем об этом статусе жизни, то есть вот именно где жизнь внешних миров формирует форму всех явлений, Donc, en connaissant l'existence du statut particulier de la vie et notamment du fait que la vie donne la forme à tout phénomène, à toute chose de la réalité. то есть получается, что в данном случае ведь мы, осмысляя это, в том числе являемся тем уровнем, который поддерживает этот фундаментальный уровень, ну, то есть, например, существование мира в той форме, в которой он есть, например, отсутствие падения метеоритов на Землю, может быть, каких-то разрушающих, ну, возможных катаклизмов на Земле, ну, и множество других нюансов. Nous prenons conscience du fait que nous-mêmes, nous participons à l'équilibre, à la stabilité du monde et à la formation de toutes les autres formes, de tous les objets. Et nous avons le monde tel que tel que nous avons actuellement, par exemple, grâce à notre forme corporelle, entre autres. Donc, par exemple, le monde qui ne connaît pas de chute de météorites, donc de cataclysmes. Tout cela est dû au fait que nous avons cette forme corporelle. Опять же, это поддержание стабильности, например, в плане увеличения устойчивости, например, там вирусов от мутаций, поскольку вирус же это тоже определенная форма жизни. Ну, то есть мы должны рассмотреть, что все является живущим. Et donc, nous participons à cette stabilité, à l'équilibre de l'ensemble des éléments du monde et notamment même à l'équilibre, à la stabilité même des virus, car nous savons que les virus sont également des formes de vie. Ils sont également vivants. И тогда, получается, таким управлением мы поддерживаем, например, стабильность от возникновения пандемий или даже каких-то поводов для того, чтобы эти пандемии были объявлены. Donc, en connaissance de cause, nous parvenons à préserver le monde, préserver les humains contre toute pandémie, même si les pandémies sont programmées. Мгм. Ну и во всяком случае, например, там более четкое формирование формы каждого живущего, включая человека, это в том числе решение его собственных задач, это в том числе там дополнительные уровни поддержания его здоровья. Et d'ailleurs, notre forme corporelle nous permet d'être en vie, non seulement en vie, mais d'être également en bonne santé, de remplir nos tâches quotidiennes, de poursuivre et d'atteindre nos objectifs. Мгм. Ну и, как правило, вы понимаете, что здоровый человек – это все-таки тот человек, у который имеет, ну, как бы более высокую устойчивость в плане все-таки и здравомыслия, ну, то есть там, где человек не рождает какие-то агрессивные идеи, не провоцирует других людей, то есть это в том числе и путь к миру Et на Земле. lorsqu'un être humain est en bonne santé, grâce à sa forme corporelle, il n'a même pas d'idée de nuire à autrui. Il n'a pas de tentative même d'entreprendre quelque chose de néfaste à l'égard du monde, à l'égard des autres humains, par exemple. Il ne cherche pas à enclencher de guerre. Ну, в любом случае, даже если вы просто рассуждаете, что Создатель дает человеку такие знания, вот об этом фундаментальном уровне, значит, они нужны, значит, человеку желательно их знать, и своим знанием он поддерживает вот эти вот божественные уровни, ну, фундаментальные. Donc, vous comprenez bien, si notre Créateur nous donne accès à ce plan fondamental, cela veut dire qu'il a confiance en nous et ça veut dire que nous avons également ce potentiel de nous servir des connaissances euh, tirées de ce plan fondamental pour contribuer à l'existence et au développement du monde.
М. Ну, то есть, в общем-то, в итоге, если подводить какое-то резюме, можно так сказать, что в этом направлении вы можете закладывать как широкий план, самый широкий план, управляющего действия на макроуровне. Donc, pour conclure, hein, en ce qui concerne ce travail de contrôle que nous allons effectuer, il nous permet non seulement réaliser quelque chose à une échelle très vaste, même euh, universelle. Мгм. Ну и в том числе, например, опять же, например, там решение каких-то ситуаций, которые, например, вы рассматриваете именно как актуальные на текущий момент, ну, наиболее актуальные. Mais aussi, vous parviendrez à régler des problèmes, par exemple, que vous considérez actuels, quelque chose d'urgent, euh, d'après vous. То есть, например, вопросы экологии, Ça peut être lié aux questions de l'écologie. может быть, вопросы таяния ледников. Vous pouvez travailler ainsi pour, en fait, sur les calottes glaciaires. Устойчивость, например, самой Земли в плане, ну, как бы более высокой стабильности для того, чтобы люди спокойно проживали на любой территории. Vous pouvez travailler pour stabiliser, par exemple, la Terre, pour que les êtres humains puissent y vivre paisiblement et dans les meilleures conditions écologiques. Ну, и включая социальные процессы вот этого макроуровня, где мы говорим о мире. Nous pouvons travailler ainsi sur tous les processus sur le plan social à une échelle très vaste et importante. Par exemple, nous pouvons nous occuper des problèmes de la paix. Потому что все-таки, если вы посмотрите на человеческую форму, внутри человеческого тела, все-таки у вас восприятие этого тела будет вызывать больше, ну, как именно отсылок или, может быть, даже абсолютно четкое восприятие стремления к миру, нежели к какому-то разрушению этого мира. Si vous observez attentivement la forme corporelle de l'être humain, vous aurez plutôt envie de chercher la paix, de euh, contribuer à l'instauration de la paix sur la Terre et non pas déclencher des guerres ou à détruire quoi que ce soit. М. Пожалуйста, рассмотрите сейчас работу как то, что мы действительно реализуем как мощное управление. Donc, considérez que ce travail que nous allons effectuer comme un contrôle de la réalité très puissant. Потому что количество участников здесь в любом случае больше 1000. Car nous sommes environ 1000 personnes, voire plus. Мгм. То есть это мощная сила, которая присутствует, ну, вокруг Земли, и, в общем-то, это существенное реальное взаимодействие с жизнью. А мы и должны жизнь защищать. Donc, ensemble, nous constituons une force très importante et cette force peut donc préserver la vie et la paix euh, sur la Terre. Мгм. Ну, то есть мы, конечно, говорим о том, что это ну, как бы присущий статус самой жизни, но ведь этот статус мы должны усиливать, укреплять и, ну, давать как бы более высокую эффективность реализации этого статуса Nous самой avons жизни. dit, nous avons dit que c'est le statut même de la vie avec la grande V. Par contre, nous, en tant qu'êtres humains, nous devons contribuer à ce statut pour le préserver, pour le conserver, pour le rendre М. stable et durable. Ну, то есть рассматривать эту работу как посвящение вечности. Donc, consacrez-vous à l'éternité. Dites-vous que ce travail est fait donc, pour instaurer l'éternité, Ну, то есть вечному миру, вечной жизни всех живущих. pour rendre le monde, tous les habitants, tous les vivants de ce monde éternel. Пронаблюдайте ваше тело. Observez votre corps. Просто чувственный уровень. Tout simplement, sentez ce que vous faites. И выделяйте какие-то нюансы, которые вам транслирует ваше собственное тело сейчас. Voyez certaines nuances que vous pouvez percevoir dans votre propre corps actuellement. Постарайтесь воспринять тело извне, когда вы как раз очень легко можете воспринять тело полностью.
essayez de percevoir votre corps dans son ensemble à une certaine distance. Проследите ваше дыхание. Observez votre souffle. То есть не просто, где вы знаете, что вы дышите, или как-то подтверждаете себе то, что вы являетесь дышащим, а прямо пронаблюдать это чувственно. Vous savez bien sûr que vous êtes en train de respirer, mais il ne suffit pas donc de le savoir, essayez de le sentir vraiment, tangiblement. Опять же, на этом действии наблюдения за тем, как движется ваше тело в дыхании, вы можете более четко наблюдать и все тело в целом. То есть оно начнет для вас становиться как бы более доступным к восприятию. En observant la respiration de votre corps, les mouvements qu'il accomplit pendant la respiration, vous verrez mieux votre corps parce que ce dernier sera plus ouvert à, envers vous. Эти собственные потоки, так как это Maintenant, возможно для вас. maintenant, observez vos flux énergétiques. Не ставьте для себя каких-то жестких требований. Ну, то есть любое восприятие будет достаточным сейчас. Важно, что вы хотя бы ставите задачу пронаблюдать эти потоки, ну, предположим, вертикально пронизывающие вас. Ne soyez pas très dur envers vous-même, trop exigeant. Observez tout simplement, naturellement, les flux énergétiques, donc la manière dont ils se présentent, par exemple les flux qui circulent à la verticale et qui vous traversent. Даже восприятие потоков одной направленности будет приводить к тому, что вы сможете сгармонизировать, сбалансировать все потоки. Grâce à cette observation, vous parviendrez à harmoniser, à équilibrer tous les flux énergétiques, non seulement les verticaux, mais aussi qui circulent horizontalement dans tous les sens, en fait. Выделяя область, где сосредоточены ваши эмоции, это, например, область вашей груди, в вашем теле или это выходящая за пределы вашего тела. Коснитесь этой области извне. Maintenant, concentrez-vous à une certaine distance sur les zones où sont concentrées vos émotions. Vous pouvez les trouver au niveau de votre poitrine, à l'intérieur de votre corps, ou même à l'extérieur de ce dernier. Ну, то есть умело переключайтесь с одной задачи на другую, отслеживайте следствие этого переключения и задачи. Donc, essayez d'accomplir une tâche après l'autre et observez aussi les effets que cela produit. Мгм. Вводите восприятием пространства вашего мышления. Maintenant, percevez votre espace de pensée. Эти вхождения вы буквально, может быть, можете воспринимать, как будто вы просветляете это пространство. Vous pouvez avoir l'impression que grâce à l'observation de cet espace, vous l'illuminez, vous l'éclairez. Ускоряйте процессы уже простым наблюдением, вхождением сюда. Vous accélérez tous les processus qui s'y déroulent. И распространитесь в бесконечности. Ну, предположим, как бы ощущая, что вы все время скользите в этой бесконечности. Et maintenant, suivez l'infini de cet espace. Ayez l'impression, la sensation que vous le suiviez. Отслеживайте, что происходит в этом случае. Observez tout ce qui se produit. Например, рост творческих возможностей, повышение вашей чувственности. Par exemple, votre ressenti est aiguisé, vos sens de créativité se développent. Более высокая открытость перед вашей собственной душой, более высокая контактность и получение управляющего уровня даже от вашей души. Vous Организуйте. êtes
Vous entrez plus facilement en contact, en communion avec votre propre âme. Vous vous inspirez davantage de votre âme pour, augmenter vos capacités de contrôle. Пусть это будет несколько секунд. Faites-le au moins pendant quelques secondes. Просто наслаждайтесь этими моментами. Ayez le plaisir d'observer tout cela. И переходя к основной работе, еще раз пронаблюдайте ваше тело. Avant de passer au travail majeur, observez à nouveau votre corps. Ну, то есть как высокий уровень до концентрации, то есть некий уровень сведения все в единую точку, где ваше тело консолидирует на себе все ваши структуры. Donc, concentrez-vous sur votre corps comme le centre où convergent toutes les structures qui vous composent. Мгм. И подтверждает для себя вашу осознанность. Maintenant, assurez-vous une fois de plus que vous êtes conscient. Опять же, исходя из того, что у вас есть тело, вы четко понимаете, что вы живете. Vous avez un corps, vous comprenez parfaitement que vous êtes vivant. Старайтесь подумать, почему вы живете. Essayez de comprendre le sens de votre vie. То Pourquoi есть что, среди vivez-vous? прочего, дает вам возможность жить сейчас. Qu'est-ce qui vous, euh, qu'est-ce qui fait que vous êtes en vie actuellement? Один из ответов будет такой, что существует такая реальность, как жизнь. Et une des réponses à cette question sera, il y a une réalité spécifique, c'est la vie. И прямо углубитесь в это слово. Essayez de plonger dans le sens de ce mot. Вот именно стараясь выделить параметры этого слова, то есть понимать нужно, что оно вам несет в этот момент. Essayez de distinguer les paramètres de ce mot et de comprendre ce qu'il vous apporte actuellement. То есть, где, по сути, получается, что это слово являет вам жизнь как таковую, то есть ту реальность, которую оно означает. En vous focalisant sur ce mot, vous avez accès à cette réalité que ce mot désigne. И тогда, если для вас жизнь– это реальность, ну, то есть не просто некое абстрактное слово, а то, что действительно есть, Si la vie est une réalité pour vous et ce n'est pas juste un mot abstrait, и поэтому на уровне сопоставления с тем, что вы знаете, что у вас есть ваша собственная жизнь, vous pouvez la comparer maintenant avec votre propre vie personnelle. есть еще и внешняя жизнь внешних миров. Et vous savez qu'il y a la vie extérieure, la vie des mondes extérieurs. То есть огромные бесконечные пространства этих миров, Ces mondes occupent des espaces immenses, infinis. не просто в плане какого-то касания вас и вашего физического тела, а в плане проекции всего этого огромного объема каждого из миров и всего того, что есть в этом мире, каждом. Et donc, la vie de tous ces mondes immenses et infinis, de chaque élément, de chacun de ces mondes, se projette sur vous. То есть вы можете наблюдать мягкое, действительно мягкое давление, Et de ce fait, vous pouvez éprouver une légère pression. и вот именно не самих миров как таковых, а жизни миров. Et ce n'est pas la pression exercée sur vous par tous ces mondes, mais plutôt par leur vie. Где существует некое такое понятие, оно как бы опорная система, то есть где вы находитесь в той точке, не смещаясь, и при этом вот это мягкое давление самой этой жизни идет со всех сторон. Donc, il y a une sorte de notion de système de support. Vous êtes quelque part, vous ne vous déplacez pas et vous sentez l'arrivée de cette projection de la vie de tous les mondes extérieurs. Восприятие может быть не просто мягким, но его мягкости для вас оно может быть и как бы мягко ярким одновременно.
Et vous sentez cette pression légère que la vie des mondes extérieurs exerce sur vous. C'est quelque chose, je dirais même, d'éclatant. То есть это, например, вы можете даже наблюдать некое такое действие, как бы выравнивается ваше тело, например, с точки зрения той формы позвоночника, который и должен быть у вас изначально. Et vous sentez que votre corps se redresse. La colonne vertébrale reprend sa forme originelle. Быть может, для кого-то может возникать восприятие, как будто бы вы дышите легче именно в том теле, которое как бы все-таки несколько досформировано до уровня более высокой оптимальности, потому что воспринимаете этот процесс. Vous avez l'impression, la sensation que vous respirez plus facilement, plus librement, car votre corps est corrigé en fait du fait que vous percevez, vous comprenez euh, tout ce processus qui se produit. Быть может, кто-то из вас может начинать видеть лучше, чем видел до этого. Certaines personnes d'entre vous peuvent voir mieux que jusqu'à présent. Может быть, более легкое мышление, La pensée devient peut-être plus fluide. где в процессе мышления принимает ваше физическое тело, в частности, например, ваш мозг. Votre corps et notamment votre esprit, bien sûr, participent à la formation de la pensée. Где, например, ваше явление как таковое, то есть физическое тело, оно формируется внешней жизнью так, как это соответствует по замыслу, желанию, по воле самого Духа Создателя. Et la vie extérieure forme votre corps, lui donne la forme qu'il doit avoir selon le dessein du Créateur, en suivant bien sûr la volonté de ce dernier. Где в понятие формы явления вы можете включать, например, вопросы, связанные, ну, предположим, с обменом сахара. Vous pouvez bien sûr vous dire que la forme d'un phénomène, la forme d'une chose peut concerner également en fait, le contenu du sucre, le taux du sucre. Каким-то обменом железа, микроэлементов, обменом пуриновых оснований и так далее, и так далее. Donc tous les processus qui se produisent dans votre corps, le métabolisme, des échanges au niveau des organes, tout peut être considéré comme justement ce processus. Может даже возникать восприятие, и не пугайтесь в плане том, что вводите себя в какие-то иллюзии. Вы действительно можете ощущать и омоложение, и более здоровую кожу, более здоровое сердце. Et si vous vous sentez que vous rajeunissez, que votre peau rajeunit, que votre cœur devient plus fort, plus vigoureux, plus jeune, euh, ne, c'est la réalité. Ne vous dites pas que c'est juste une illusion. Умейте реагировать на то, что происходит. Доверяйте тому, что наблюдаете вы. Donc, ayez confiance dans ce que vous observez, dans ce que vous voyez et apprenez à réagir correctement à ce qui arrive. Подтверждением истинности происходящего может быть сама радость, которая возникает у Et многих. si vous éprouvez de la joie, alors c'est la preuve de la réalité de tous ces processus. Например, то, что вы можете обозначить такими словами, как радость сердца, Par exemple, votre cœur est joyeux. радость вас в целом. Vous, en tant que personne, vous êtes joyeuse. То есть вы можете ощущать, что вы не просто, например, живете в этот момент, вы находитесь в восстановлении, где это восстановление является элементом развития.
Vous comprenez que à cet instant, vous n'êtes pas seulement vivant, mais vous êtes aussi en état de rétablissement en santé et le rétablissement fait partie de votre développement, de votre évolution. И уловите тогда именно форму вашего тела, Et maintenant, saisissez la forme corporelle que vous avez, где ваша форма и способствует вашему развитию. la forme de votre corps contribue à votre évolution, à votre développement Обеспечивает его в том числе, является одним из проявлений этого же развития. et constitue en même temps donc une des manifestations de ce développement. Быть может, вы можете ощущать, что в этой форме вы можете не просто развиваться как бы локально в течение какого-то времени, а вы можете развиваться и вечно, Il то se peut есть que vous вечно жить. Il se peut que vous compreniez en cet instant qu'en ayant cette forme corporelle, vous pouvez vivre non seulement pendant un certain temps, mais plutôt vous pouvez vivre éternellement. И тогда проецируя это себя, то есть экстраполируя с того, что вы нашли в себе, постарайтесь понять и увидеть, что внешняя жизнь внешних миров формирует форму каждого явления. Alors, ce que vous avez pu remarquer en vous, chez vous, essayez de comprendre maintenant que euh, chaque phénomène, chaque chose est également formée, la forme de chaque chose est également formée par la vie des mondes extérieurs. И не только на Земле, любого явления в мире, поскольку для любого явления в мире также есть внешние миры. Donc les mondes extérieurs contribuent à la formation des formes de tout phénomène, de tout objet, de toute en fait chose, où que ces choses existent, non seulement sur la Terre. Если вы почувствуете в этот момент, что мир становится мягче, Si en cet instant vous sentez que le monde devient plus doux то есть мягче именно в контактности, en matière de contact entre les humains, стабильнее в этой мягкости, que ce monde devient, si vous sentez qu'il devient plus stable, то есть где, например, мир существует, и он не беспокоит, в том числе своим присутствием, дает каждому возможность жить. tout en existant, ce monde ne perturbe personne. Au contraire, il offre les meilleures conditions et les possibilités à chacun pour la vie. И через это и без того существующее действие, то есть этот статус самой жизни, вы понимаете, что вы стабилизируете, например, те же вирусы, стабилизируете процессы космоса, чтобы не было угрозы из него, процессы на Земле. Alors, si vous comprenez cet état, ce statut de la vie et son action, vous comprenez également que vous en faites partie et que vous êtes capable de stabiliser tous les processus sur la Terre, dans l'espace cosmique, où vous parvenez à stabiliser également les virus. И тогда, возможно, вообще вся внешняя жизнь всех внешних миров становится еще более гармоничной с точки зрения реализации тех задач, которые стоят перед самой жизнью. Pour faire en sorte que ces derniers, en fait, ne perturbent personne. Alors, vous comprenez que tous les mondes extérieurs participent à la réalisation de toutes les tâches, notamment vos tâches que vous devez accomplir pour que la vie soit. Понятно, что сама жизнь не подвержена какой-то деформации, но тем не менее мы понимаем, что в развитии находится все. И любое развитие, в том числе и жизни, влечет следующую стабилизацию, следующие уровни более и более высоких гарантий жизни для каждого. Et bien que la vie en tant que telle ne se déforme pas, euh,
elle évolue, elle se développe et à chaque nouvelle étape de son développement, de son évolution, il y a de nouvelles possibilités, donc de nouvelles garanties du fait que la réalité sera toujours et elle sera toujours stable. В том числе, например, там ваши собаки или кошки, если таковая есть у вас. Donc, elle contribuera bien sûr au développement de chaque élément, notamment au développement et à la vie de votre animal. Par exemple, si vous avez un chien ou un chat. Всему тому, что находится на земле, ну, я имею в виду на суше, и тому, что находится в океанах и морях, реках. Donc, de toute chose, de tout objet qui existe sur la Terre, dans les mers, dans les océans. Быть может, вы почувствуете мир, ну, например, там мир Земли или мир вообще, как мир гармонии. Il se peut que vous sentiez ce monde terrestre, comme un monde d'harmonie. Пронаблюдайте в течение минуты. Observez tout ce qui se présente pendant une minute. То есть, где жизнь не исчезает, она по-прежнему есть, присутствует каждое мгновение. La vie ne disparaît pas, elle continue à chaque instant. И обратите внимание, не просто она сформировала жизнь, не просто сформировала форму, она формирует форму каждое мгновение, то есть каждое мгновение в этом действии. Et comprenez bien que la vie continue à donner, à former la forme de chaque phénomène, de chaque chose, à chaque instant. То есть внешняя жизнь хранит вас. Autrement dit, la vie extérieure vous préserve, elle vous protège. В том числе жизнь каждого живущего, где под живущий не находился на территории какой-то страны или материка. La vie extérieure protège tout être vivant, où qu'il habite, quel que soit le pays, quel que soit le continent. Он хранит вас лишь просто даже потому, что он просто живет. Le monde extérieur, donc la vie extérieure, vous protège, ne serait-ce que du fait qu'il existe. Как и вы делаете то же самое по отношению ко всем другим. Et vous, vous faites de même à l'égard de tous les autres. Но делайте это осознанно, потому что вы для кого-то внешняя жизнь. Vous êtes en train de le faire consciemment. Vous comprenez que vous constituez pour quelqu'un vraiment une vie extérieure. Пронаблюдайте в течение минуты. Observez tout cela pendant une minute. Этот статус жизни по формированию формы всех явлений. Voilà, c'est le statut de la vie qui donne la forme à tout phénomène, à toute chose, В соответствии с волей Духа Создателя. conformément à la volonté de l'esprit de notre Créateur. Значит, вы в том числе есть тот, кто действует в соответствии с волей Духа Создателя. Ainsi, vous êtes parmi ceux qui agissent en suivant la volonté du Créateur. Очень четко. Vous le faites précisément. Может быть, не просто Бог с вами, а вы с Богом. Vous pouvez dire maintenant non seulement que Dieu est avec vous, mais aussi que vous êtes avec Dieu. То есть Бог вас ощущает и воспринимает, что вы с Ним. Dieu vous ressent, il vous voit et il sait que vous êtes avec lui.
И тогда, сохраняя всю реальность так, как вы ее восприняли, оставляя ее в развитии, Et maintenant, euh, conservez, hein. Donc, retenez tout ce que vous avez pu voir, toute cette réalité, et dites-vous qu'elle continue à se м, déployer. а мы сейчас заканчиваем эту работу. Et nous terminons ce travail. Мгм. Спасибо большое за это действие. Je vous remercie pour cette action en commun. Мы исчерпали, в общем-то, все время, которое нам давалось. Alors, nous avons utilisé tout le temps que nous avons eu à notre disposition. Поэтому мы сейчас тогда заканчиваем это управление, и тогда до встречи в следующий раз. Напоминаю переводчикам, что нужно остановить запись. Donc, je vous dis